котенок, меня никто не любит. только люди будут проходить и говорить, а, бездомный, выкидываем его. Ой, господи, какой он ужасный и уродливый. встану ка я на стенку. Какой милашка. Но, но я бы его взяла, но он же плохастый. Ну вот, и хоть кто-то сказал, что я плохая. Ребята, если честно, простите за наш бред. Здравствуй. О, Господи, говорящий кот. Никто меня не любит. Я плохастый и ужасный. Какой ты хороший. О, хоть кто-то хочет меня забрать. Я тебя возьму домой. Ла -ла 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 -ла. Какая же интересная это была книжка. Но где же моя дочь? Дзынь-дзынь, дзынь-дзынь. Проходите, дверь открыта. Привет, мам. Привет. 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 Как? как, у тебя дела? Mm, хорошо. А что это за кот? Да я его подобрала с улицы. Красивый ведь. Убирай его живо. Почему? Он блохастый. Ну почему? Нет. <laughs> Извините. Убирай, говорил. Ну ладно. Ой. Так, если он уходит, то и я ухожу с ним. Дочь, немедленно выкидывай его. Ну тогда я сама выкинусь. Как? С обрыва. Я пошла. Э -э -э Этим видим то, что как бы, как бы медленно. То что Не надо быть таким жестоким. Не выкидывайте котов и мамы. Знаете, вы должны обращаться с детьми хорошо. Они как она.